Друзья, всем привет! Меня зовут Роман, я специалист по загородной недвижимости Петербурга и Ленинградской области. Сейчас я нахожусь в деревне Луполово. Это Всеволожский район Ленинградской области, и здесь расположен дом интересный, о котором сейчас пойдет речь. Прежде чем рассказать про дом, я расскажу немного про место. Это деревня Луполово Юковского сельского поселения Всеволожского района. Расположена она в 7 километрах от Кольцевой, в районе развязки с Осиновой рощи. Рядом расположены такие населенные пункты, как Агалатово, Сертолово, Порошкино, Юки. Это очень интересно с точки зрения локации места. Здесь можно добраться тремя способами. Через Ново-Приозерское шоссе, через Выборгскую трассу, либо через Порошкино по Старо-Приозерскому шоссе. И что особенно хочется отметить, что на протяжении всего пути это асфальтированная дорога, включая подъезд к дому. Доступность локации определяется не только возможностью доехать на автомобиле, но и общественным транспортом. До метро Озерки курсирует автобус, и автобусная остановка находится в 200 метрах от дома. Это очень удобно. Вся необходимая инфраструктура для жизни расположена в 5-7 минутах езды на автомобиле. В Юках. Там и поликлиника, и магазины, и банки, и МФЦ. В общем, все как в городе, это 5-7 минут. В самом Луполово расположен частный детский садик. И там же недалеко расположен сетевой магазин «Магнит». Также здесь работают все известные службы доставки, в том числе Озон Фреш, Вкусвилл, Окей, Лента и Азбука Вкуса. Из культурно-досуговых достопримечательностей можно отметить парк-усадьбу «Осиновая роща» с его живописными озерами и лиственничной аллеей. На так называемом Большом озере оборудованы пляжи, волейбольные площадки, есть лодочная станция со своим пирсом. Сюда можно приезжать купаться и загорать. Глухое озеро слабо приспособлено для купания, но здесь есть смотровая площадка, куда можно просто приехать либо с семьей, либо одному погулять, насладиться природой. Также в парке есть беседки для комфортного отдыха и место для пикника. В окрестностях Луполова есть несколько конных клубов. Это отличный способ реализовать свою мечту и заняться верховой ездой. Для любителей горнолыжного спорта и просто комфортабельного отдыха в 30 минутах езды находится круглогодичный курорт Охта-парк. Здесь круглый год можно классно провести время с близкими и друзьями. Это и банный комплекс, и аттракционы, ресторан, лесной каток, бассейн и многое другое. Но это еще не все. В 40 минутах езды от дома расположен всеми известный всесезонный курорт Игора, в котором также можно найти огромное количество способов провести время. Территория, где расположен дом, о котором я сегодня хочу рассказать, представлена 11 домовладениями и огорожена единым забором. Такой камерный поселок. Въезд на территорию через шлагбаум, и на самой территории чувствуешь себя, с одной стороны, в уединении, но и в то же время в безопасности. Чужие здесь не ходят, можно спокойно оставлять, например, велосипед. Сам дом под охраной, а на территории в плане развития предусмотрены датчики и тревожная кнопка. На территории поселка мы видим однородную застройку. Это выглядит красиво, стильно, но и престижно. Место очень атмосферное и эмоциональное. И что очень немаловажно, выстроено комьюнити с соседями. Есть чат, где всегда можно узнать последние новости из жизни поселка, что-то обсудить и получить поддержку в бытовых вопросах. Впервые населенный пункт Луполово упоминается в Песцовой книге 1500 года. Там он фигурирует как деревня Лополо. На карты деревню начинают наносить где-то на стыке 18 и 19 веков. Там мы видим местечки под названием Луполово и Луполово. Под нынешним названием мы встречаем деревню на карте 1830-х годов. В те годы ее, как и населенный пункт Юки, позиционируют как деревню при Осиновой роще, принадлежащую светлейшей княгине и статской советнице Екатерине Лопухиной. Род Лопухиных оставил свой отпечаток и на современном гербе. Он представлен образом грифона, что является отсылкой к гербам знаменитого семейства. Оставили свой след на гербе и другие дворяне, владевшие мызой Осиновой рощи в разное время. Среди них, в частности, граф Григорий Орлов, который владел имением до Лопухиных. Столь щедрый подарок
фаворит Екатерины II получил от самой императрицы. Ну и просто любопытный факт. В 1777 году императрица даровала осиновую рощу графу Потемкину, еще одному своему фавориту. Царское село, Гатчину и даже Царицыну по местоположению дрянь в сравнении с осиновой рощей. Теперь весь двор живет в доме из 10 комнат. Но что за вид из каждого окна? Ей-богу, прекрасно. Делилась впечатлениями Екатерина II в одном из своих писем. Площадь участка 10,5 соток. Имеет прямоугольную форму и небольшой естественный уклон. По западной границе участка протекает небольшая речка, за которой открывается прекрасный вид на поле. Через речку построен мост, по которому можно пройти на это поле и прогуляться с собакой, например. Участок полностью огорожен. Мы имеем въездную группу с откатными воротами с автоматикой и мощенную парковку на 2 автомобиля. Если говорить про количество машиномест, то здесь свободно можно расположить 2 автомобиля в парковочной зоне, 2 в гараже и еще 2 на улице перед воротами, не заезжая на участок. При этом достаточно места для въезда, выезда и разворота. Никто никому не мешает. Классно. Это значит, что вы можете пригласить себе большую компанию и не переживать за парковку для гостей. Забор по всему периметру установлен на ленточном фундаменте и выполнен из деревянного штакетника в шахматном порядке. С севера и с юга есть соседи, но их скрывает живая изгородь, поэтому чувствуешь себя довольно вольготно. Участок сухой, благодаря естественному уклону, о котором я уже сказал, дренажной системе по всему периметру, благоустроен и засажен. Все на участке устроено с учетом самых минимальных требований к уходу. Покос травы раз в неделю, полив только при длительной засушливой погоде. Например, в этом году еще ни разу ничего не поливали, и все посадки чувствуют себя великолепно. Прошлое лето было жарким, поэтому выборочно приходилось поливать их пару раз в неделю. Дом расположен в передней части участка, и это очень важно. Ведь это сокращает не только расстояние из автомобиля в дом, но и площадь уборки снега зимой. Площадка у дома, как я уже сказал, мощеная, выложена тротуарной плиткой. Справа от въезда расположен вольер для собак. Слева гараж и просторный хозблок. В нем можно хранить садовый инвентарь и строительный инструмент. А также можно даже туда и скутер поставить. Домовладение довольно удачно размещено относительно сторон света. Въезд на участок с восточной стороны, а вид из окон гостиной и террасы дома открывается на западную часть участка, где в зоне контроля оказывается палисадник и открывается вид на поле и закат. Мечта! Отдельного внимания заслуживает терраса. Мы видим очень проработанное пространство террасы. Здесь можно загорать, заниматься зарядкой или йогой, отдыхать и наслаждаться летней погодой. Но ключевой особенностью, конечно же, является бассейн с гидромассажем. Бассейн не требует особого ухода. Он небольшой и имеет систему фильтрации. В западной части участка мы также видим зону барбекю с беседкой, качели и турник. Получается, что участок спланирован таким образом, что он по своему назначению разделен на 2 зоны. На парадную, въездную с гаражом и хозблоком, и палисадник, где можно уединенно и спокойно проводить время в кругу семьи, друзей, заниматься физическими упражнениями, йогой или просто побыть в одиночестве. Между этими зонами расположено ограждение с калитками. Это визуально лучше зонирует участок и не позволяет собаке топтать растения. О трафике по участку тоже позаботились. Вокруг всего дома можно обойти по тротуарной плитке, и можно это сделать даже в тапочках. Крыльцо с парадным входом расположено со стороны въездной зоны, что, как я уже и говорил, тоже очень и очень удобно. Например, не нужно далеко нести тяжелые сумки с продуктами до холодильника. По периметру фасада дома подключено вечернее освещение. Мы видим огромное количество посадок в палисаднике. Это и яблоня, и алыча, слива, каштан, голубые ели, обыкновенные, канадская ель, сосны, туи, сирень, клены, черемуха Шуберта. Да, вообще, на самом деле, здесь это еще не все. Мне очень хочется рассказать о самом доме. И, конечно же, мы начнем с основания, с фундамента. И фундамент здесь выполнен, если можно так назвать, нестандартным способом. Сначала идет одна плита, на ней выстроен ленточный фундамент высотой 1,20 м, затем сверху вторая плита
Таким образом мы получаем цокольный этаж, ну или подвальное помещение. В верхней плите разведены инженерные коммуникации и теплые полы. Такой способ организации фундамента – это как минимум необычно, но самое главное – надежно. Очень приятным плюсом к надежности мы получаем дополнительное помещение, которое может использоваться в качестве хранения продуктов и напитков. Ведь температура в нем и зимой, и летом одинаковая, как в погребе. Стены дома газобетон 375, плюс 100 мм дополнительного утепления. И это в итоге очень энергоэффективно. Межэтажное перекрытие железобетонное. Перегородки дома выполнены в газобетоне с шумоизоляцией. И мы снова здесь видим надежность, фундаментальность и заботу о своем покое и уюте. В кровле использована цементно-песчаная черепица, фасад отделан штукатуркой. Мы видим балкон с железобетонными полами, которые интегрированы в межэтажные перекрытия. Сам балкон обшит деревом и имеет высокие безопасные перила. Все это в совокупности выглядит надежно, долговечно и внушает доверие. Надо сказать, что дому 10 лет, он выглядит свежо и актуально в плане архитектурного и планировочного решения. Для увеличения высоты потолков на втором этаже архитектором было принято решение сделать крышу сложной формы, поднять часть кровли и врезать туда окна. Смотрите, какое мансардное окно в кабинете. Чудесно. Несколько слов про коммуникации. К дому подведен центральный магистральный газ. Вода заведена из колодца с чистой питьевой водой. Там 5 кубов, всегда дебита хватает. 300 литров горячей воды стоит бойлер. Теплые полы и на первом, и на втором этаже. Септик, локальная система очистки, интернет, оптоволокно, и дом подключен к сигнализации. Помимо основного отопления, в доме есть еще один источник тепла, это камин. И в каждой комнате установлены системы рекуперации воздуха. Теперь о самом интересном. Планировка дома включает в себя гостиную с камином, кухню с выходом на застекленную террасу, 3 спальни и кабинет. При необходимости, кстати, кабинет можно переделать в 4-ю спальню. Одна из комнат – это мастер-спальня со своим гардеробом и санузлом. Кстати, в этот санузел можно попасть и из холла. И получается, что трафик по дому у нас выглядит следующим образом. На главном парадном входе нас встречает входная финская дверь с терморазрывом. Далее прихожая. Из прихожей попадаем в холл. Дальше можно сразу попасть либо в гостиную, либо в кухню-столовую. А из кухни, как я уже говорил, можно выйти на крытую террасу. А уже из нее в открытую террасу с бассейном и прямым выходом в палисадник. Внимательный зритель увидел, что дом двухэтажный, и этажи соединяет превосходная дубовая лестница. Мы видим, что в интерьере использованы винтажные стили разных эпох, в том числе и Прованс. На мой взгляд и вкус все это выглядит достаточно стильно и аутентично. В целом, планировка дома очень понятная, цельная и удобная. Отсутствует лишнее, а точнее бесполезные пространства. Зоны очень грамотно взаимодействуют друг с другом. И места достаточно для семьи из 5 человек. Взрослая жизнь проходит в основном на первом этаже, а детские комнаты спальни, они расположены на втором. Да, их кабинет хозяина дома расположен на втором этаже со своим мансардным окном, выходом на балкон с видом на свой участок. Может показаться странным решение расположить детские комнаты рядом с кабинетом, но хочу вспомнить и отметить, что все стены выполнены с шумоизоляцией, поэтому в кабинете тихо и спокойно. Ну и дети под присмотром. Вид из окон преимущественно на палисадник, за которым видно наше чудесное поле и лес. С восточной стороны дома зона контроля направлена на въездную группу и парадную зону участка. На соседей выходит совсем небольшое количество окон. Окна в доме большие, двухкамерные стеклопакеты и есть второй свет. Несколько слов про отделку внутри дома. Мы видим, что стены отштукатурены и обклеены обоями. В основных помещениях обои под покраску. Это очень удобное решение, потому что всегда их можно легко обновить. В полы на всех этажах в керамограните. В целом дом с очень приятной атмосферой, с каким-то таким уже обжитым уютом, с ухоженной обстановкой. В общем, пока мы тут снимали, я, честно говоря, получал удовольствие и, не знаю, мне тут очень нравится. Если вам понравилось так же, как мне, поставьте лайк и следите за нашими новыми выпусками на канале. До встречи, пока!